Поехали, следующее видео Виктор Цоя, стук. Погнали. Фанаты Виктора Цоя. Провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь по дороге, я скажу одно лишь слово: верь. Поехали дальше. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не уснул, и опять сквозь грохот колес мне послышится снова: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь по дороге, я скажу одно лишь слово: верь. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь по дороге, я скажу одно лишь слово: верь. Да, он скажет слово «верь» по дороге. Живой звук, кстати, ни в коем случае нету записи.